Привет! Мы в Иерусалиме у Львиных ворот. И всего в нескольких метрах отсюда находится уникальное место – Вифезда, известное также как Дом Милосердия. Именно там Иисус совершил одно из своих чудес – исцеление парализованного. Я приглашаю вас совершить это захватывающее путешествие в прошлое. Каких-то 100 метров, и мы входим вот в такой неприметный вход. Итак, здесь находились знаменитые купальни Вифезда. На древнем иврите это название звучит как Бейт-Хезда, что означает «дом милосердия». Там происходило исцеление больных. Чтобы лучше понять это чудо, нам нужно представить, что это место представляло собой в те времена. Комплекс, состоящий из 2 бассейнов, был построен в период первого Иерусалимского храма в 8 веке до нашей эры. Это был бассейн, который наполнялся грунтовыми и дождевыми водами. Отсюда вода доставлялась в город и в том числе на Храмовую гору. Мы находимся сейчас в самой старой части этого комплекса. Это то, что называется Северный бассейн. Бассейны Вифезды были очень важны для Иерусалима, наряду с Силуамским бассейном. В какое-то время эти бассейны также называли овечьими. Традиция говорит, что здесь мыли овец для жертвоприношений в храме. И действительно, мы находимся очень близко к Храмовой горе. Но овец мыли не в самом бассейне, так как его глубина составляет 15 метров. А вероятнее всего, из бассейна брали воду для мытья овец. Слушай, это канал, который отводил воду в храм. Эти постройки, которые мы видим, были сооружены позже, в византийский период. И вообще, весь этот археологический комплекс – это несколько культурных слоев. Но об этом позже. Давайте вернемся к древнему бассейну времен Второго Иерусалимского храма. А это южный бассейн, который был построен во II веке до нашей эры. И он прекрасно сохранился. Бассейны разделены дамбой, вот прямо на которой мы сейчас стоим. И вся эта постройка, включая вот те ступени, это оригинальные постройки того времени. Слушай, это штукатурка. Это гидроизоляционная штукатурка еще с тех времен.
Но эту штукатурку мы не видим на противоположной стене, потому что эти бассейны были гораздо больше, чем мы можем видеть сейчас. И производить дальнейшие раскопки невозможно, потому что мы находимся в густо застроенном мусульманском квартале старого города Иерусалима. Размеры этих купалин были огромны. Представьте себе футбольное поле. Вот такую площадь занимали эти бассейны. А это то, что мы можем увидеть сегодня. В Евангелиях от Иоанна говорится, что бассейн имел 5 портиков, крытых галерей. В этом археологическом комплексе все интересные и значимые места отмечены вот такими табличками. Здесь находится римская водная цистерна. Не это. Вау! Это просто невероятно! Здесь полно воды. Представляете, древняя водная система, которой 2000 лет, и она до сих пор работает. Давайте переместимся в первый век нашей эры, во времена Иисуса. Иудея в то время была римской провинцией, а римляне были язычниками, то есть поклонялись разным богам. В Иерусалиме до сих пор стоит иудейский храм, а здесь, за пределами городских стен, у Овечьих ворот, римляне строят оздоровительный комплекс бассейнов и языческий храм бога Эскулапия, бога исцеления и медицины. Когда Иисус приходит сюда, Он видит множество больных и немощных людей. В Евангелиях от Иоанна написано, что в этой купальне было большое количество немощных, которые ожидали движения воды. Ангел Господень по временам сходил в купальню и возмущал воду, и тот, кто в этот момент первый входил в воду, тот выздоравливал. Тут был человек, который не мог ходить уже 38 лет. К нему подошел Иисус и спросил его, хочет ли он быть здоровым. Больной отвечал ему, что он не имеет человека, который спустил бы его в купальню, когда вода возмутится. И Иисус сказал ему, «Встань, возьми постель твою и ходи». И тот тотчас же выздоровел, взял постель свою и пошел. Парализованный ожидал исцеления от воды. Но когда Иисус исцеляет его, Он не только исцеляет, но и преподает урок, что исцеление не приходит через воду, а приходит от Бога. Посмотрите на эти колонны и капители. Они явно относятся к византийскому периоду. И действительно, византийский период, период, когда христианство приобретало все большее признание, здесь была построена церковь, которая была разрушена землетрясением. А в 1164 году крестоносцы строят здесь церковь, которая функционирует до сих пор. Это церковь святой Анны, бабушки Иисуса.